В этом видосе я расскажу про самые простые рифы, которые я рекомендую играть в качестве упражнений. Очень просто. Берем мое пособие и по нему занимаемся. Ну не, на самом деле это опционально. Тут куча упражнений, рифов и всяких движух, авторские композиции, минусовки, клуб. Все по ссылочкам внизу в описании. Ну и на канал тоже подписывайтесь, чтобы быть в курсе. И на телегу там куча отзывов по вот этой штуке. Первый риф в качестве упражнения — Satisfaction. Соответственно, Rolling Stone. Всем фанатам привет. Ну кто еще мог придумать, кроме Rolling Stone, просто, ну здесь вот просто минорный лад, первая, вторая, третья ступень и обратно, это же гениально, это же просто гениально, звучит самое главное, офигенно и убедительно. Other Side, Red Hot Chili Peppers, хорошая песенка, очень простой риф. Ну, здесь без баса оно звучит скудненько, но на самом деле риф очень клевый, так что тоже мега рекомендую. И Space Trucking от Deep Purple, достаточно простой риф. Все эти рифы можно играть все время вниз, все время прям правой рукой вниз, бить по всем даже струнам, остальные глушить. Вам необходимо только пальчики вот левой рукой ставить, даже один палец, даже вот этот последний риф можно одним пальцем сыграть. Ну, реально тут как бы просто бери да играй, как говорится. Рекомендую вам эти рифы. Рекомендую вам использовать такие рифы, чтобы их играть под оригинальные треки, для того, чтобы плотность тренировать и совпадение с треком. Потому что кажется, что они простые, на самом деле ни хрена они не простые. Они должны звучать круто, убедительно, как в оригинальных треках, мощно и совпадать с оригинальной минусовкой. Их полно сейчас, просто наберите на YouTube, как бы все найдете. И в таком случае вы почувствуете вот эту рок-н-ролльную мощь. И дальше можно рифы чуть-чуть усложнять, чуть сложнее играть. Тогда будет прям вообще классно. Но не надо играть сразу рифы сложные, потому что это самая большая ошибка обычно, которая происходит, потому что вы не можете с ними справиться, и вы теряете интерес, они играются криво, вы не понимаете, как это должно звучать. Ну, короче, вот чтобы этого всего не было, играйте простые рифы, и будет вам счастье.